Всем привет! С вами я, Сергей Шпаев, Доверген. И это лазерный пистолет из Лего. Прицел. Магазина нет, потому что это лазерный пистолет. Зато есть вот такая штука. Как ее там называлось? Подзарядочник? Вроде так. Так ставится. А потом он заряжается от солнечной батареи или от простой зарядки. Не зарядки, от такой штучки. Забыл. Подзарядочный стол выглядит вот так. И здесь есть контактные штуки. Контактирует вот с этим дыркой квадратной. По бокам есть штука, которая держит контакт. И так заряжается пистолет. Если вам понравился этот пистолет из Лего, то ставьте лайки и подписывайтесь на этот канал. Всем пока.